Мать и мачеха. В качестве лекарственного сырья используются цветы и листья. Их заготавливают в сухую погоду с 9 часов утра до полудня. Мать и мачеха обладает смягчительным действием. Она смягчает все, что можно смягчить. При мытье волос она смягчает волосы. При язвенной болезни желудка бывают такие ситуации, когда человек поел, и у него возникает тяжесть, как будто он проглотил камней. Так вот, мать и мачеха прекрасно смягчает тяжесть в желудке. Мать и мачеха смягчает кашель. Мать и мачеха обладает блестящим отхаркивающим действием. Применяется при различных легочных заболеваниях, бронхитах, бронхиальной астме, пневмониях, особенно во вторую фазу, когда выделяется большое количество мокроты. Мать и мачеха использовалась нашими предками при таких тяжелых легочных заболеваниях, как туберкулез легких, и даже с кровохарканьем. При заболеваниях легких мать и мачеха наиболее хороша в смеси с цитрарией. При бронхите ее лучше всего употреблять, когда кашель сухой и с очень вязкой и тягучей мокротой. Если мокрота обильна и хорошо выделяется, и кашель достаточно влажен, то в этих случаях мать и мачеху применять не стоит, так как она может усилить кашель. А лучше воспользоваться другими растениями, например, фиалкой трехцветной. Лист мать и мачехи используется при циститах, особенно когда есть резь при мочеиспускании. При монотерапии, если вы применяете только мать и мачеху, то ее можно применять только 2-3 недели. А если в сборах, то можно принимать длительное время. Лист мать и мачехи хорошо прикладывать при ревматизме к больным суставам. Она используется в этих случаях наравне с листом лопуха.